Прилетаю вас. Все. вас. все с вами так. А, вы извините, я, наверное, вас не понимаю просто. Да Мы же братья один народ не Ты Дивно, это удивительно. Братья, я согласен, один народ. Да, все люди братья. Ну, и, не, и не Ну, сейчас понимаю, но тяжелее. Я сам из Сибири, Курбас. Здесь по-русски разговаривают. Немножко английский знаю. Ну, является у нас в Украине, разбавляет украинскую. Дивно, так? Да нет, ничего удивительного, конечно, по-украински. В Украине по-украински говорят, я не против. Ну так. Слухайте, чтобы спрашивали вашего дозволу против, или чи не против, разговаривать в Украине украинскую. Нет, нет, не огорчайтесь, я ни в коем случае вас не получаю, где как разговаривать. Я же так не сказал. Просто так. Ага. мне тяжело, тяжело понимать, я, а, и более того, я кое-какие слова знаю, естественно, у меня же есть друзья. С Украины. Но я стараюсь не говорить по-украински, потому что получится карикатурно. Не хочу изображать. Угу. Добро добрый. И про что вы тут хотели поговорить в чат-рулетке, что Украину включили? А мой друг показал мне два дня назад чат-рулетку. говорит: можно подключаться, разговаривать с украинцами. Вот я угу. два дня разговариваю интересно. Почему? Если какая-то причина вас интересует, то ну, в обществе, в котором, по крайней мере, я общаюсь, все мои друзья положительно относятся к украинцам, действительно считают братьями, а пропаганда вещает обратное. Ну, мне вот, доставляет удовольствие пообщаться с нормальными, адекватными людьми. Ну, элементарное запытание, да. Чей Крым? Мой друг, э, сейчас я, э, мой друг э, украинец, у него друзья, братья, все с Украины, он тоже сам живет в России много лет. Семья военных, ну, в СССР еще родился, э, отвечает с улыбкой, когда я ну что, Санька, чей Крым? Сашко, как он говорит, Сашко, чей Крым? Он хитро улыбается и говорит, наш. Поэтому ответ наш. Ну так и, и после этого вы хотите, чтобы до вас добре ставились, после того, как вы окупували часть территории другой страны. Держава это государство по-русски. А что такое государство? Государство это инструмент в руках правящего класса по классике. И кхм, инструмент. Вопрос здесь ключевой в руках в руках правящего класса. Капиталисты, то есть владельцы капитала, владельцы средств производства захватили страны. Ну, в Украине, или в Украине, как правильно, не знаю. Там вам стран. же после вашей ответы про Крым, в принципе, а вас в не захватили, буду. Захватили, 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 захватили своих граждан в рабство. А... Ну, и дальше все такое происходит. Я, кстати, ездил в Крым. В 2015 году впервые. Люди замечательные там живут. Это те же самые люди, что жили на Украине, сейчас живут они а в России. Все прекрасные. Не, они сейчас живут того, в оккупации. В оккупации? Угу. Если честно, никто из них этого не сказал так. Я никого не пытал, я ездил туда на мотоцикле. Примерно с Кузбасса до Крыма угу. на мотоцикле. Да, да, четыре с половиной тысячи километров получилось у меня, почти неделю ехал а, и общался на заправках, лайках, везде. Люди а, могут а себе уважать, понимаете, когда Гитлер приходил, тоже была Локотская республика и всем очень понравилось, но это не отменяет факта оккупации. Вы меня извините, тут, если честно, чуть-чуть помедленнее, мне правда трудно воспринимать mm -hmm. речь, я не со зла, а... Ну, я, я не кажу. Так я кажу, коли Гітлер був напав на Радянський Союз, так? І була Лакотська республіка. Люди теж а, дуже ги... подобали жити в Третьому рейхі. Але факт а... окупації території Радянського Союзу це не відміняє. Так само і з Кримом. Можливо, комусь і подобається. Хтось і пішов на службу до окупантів. Але то, що це факт окупації, О, є подавайте, факт подавайте, окупації. Давайте, давайте, давайте на першу частину. Я просто дальше не успел понять. На первую часть отвечу. Если бы кто-то пришел бы в мой дом и захватил его, мне бы это точно не понравилось. И тут никаких сомнений. Другое дело, что в сравнении именно с Гитлером не совсем корректно. Потому, корректно. Есть, план, план, я попробую аргументировать. План Ост предполагал а, убить всех жителей, которые были на территории... І, ну, все-таки в Крыму же не убивали жителей. Так что в этой части несправедливое сравнение. Ви в ИТП гітлеровцы, які напали без оголошення війни, захопили частину території Украины, обстрілюєте Україну. От позавчора, чи вчора, прилетіло в село, де люди прийшли отримувати пенсію, 25 загиблих пенсіонерів в Донецькій області. В... Скинула и не... российская... не... российскую бомбу скинула на них, так. Я совершенно это не приветствую. Ничего там хорошего нет, это ужасно. Да, а захопление Крыма это добрый, так? захлопывание… Оккупация Крыма это добрый, так? Оккупация? Да нет, ничего хорошего. Ну, я еще раз говорю, кто, я... ну, какой дурачок поддержит оккупацию? Ничего хорошего в оккупации нет. Так вот, то самое, что и да. пришли, установили свои аусвайсы, пропоры валюта, то самое Россия делает. Не Еще раз говорю, план Ост предполагал уничтожение населения. Здесь этого не то происходит. Самое в в, этой, вы в этой, Мариуполе в этой, в, этой, в этой части в этой части в Мариуполе вы вы в в одном Мариуполе больше ста тысяч мирных жителей разнесены. А что было в Верпени, в Буче? А якщо вже так читаємо почали, пішли вже по документах, десь у мене був хороший документ. Зараз я його знайду. Номер вам продиктую, ви ознайомитесь з ним. Зараз, щоб він десь недалеко тільки був. Я уважаю, не спеціаліст, в документах, Я смотрю, у вас все подготовлено. А во, є є є, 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 е е е Ну а як же ж? Треба ж документально, а то ж бачите, ви ж починаєте заперечувати, кажете, що нічого не було. Вот. Привіт, ми продовжимо. Скажите, вы откуда? Я, я с Киева. Киева? Киева, а, Хорошо. Я не, не успел, к сожалению, побывать в Киеве. Либо ну, я же надеюсь, что и не побываете никогда. Вы тут не Почему так А для чего вы нам тут, оккупанты? Так вот, это а, документ называется «Доклад комиссии вы считаете, организации». Вы считаете, я оккупант? Да. Я вас Да. Лично я? Да. да. Мы же с вами даже совсем не знакомы. От а, вы знаете, что різниця? я оккупирую? какая разница? Вы представник Украины оккупанта? Вы поддерживаете аннексию Крыма? Кто вы? Так вот документ, доклад, он называется доклад комиссии Организации Объединенных Наций по преступлениям Российской Федерации, номер А/дроп hrc дробь 52 дробь 62. Он такой, он, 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 он на такой Вот такой вот. тоже да, Это заступили. о, это комиссия. ООН, это международный орган. Это не ваше mm. министерство вранья. И вот тут это вот это, это только выдержки. Документ на самом деле больше. Тут основные выдержки по преступлениям, которые вы тут совершали. И самый вот страшный пункт, как на, на меня, вот 78 по-моему, да. Комиссия задокументировала случай сексуального и гендерного насилия, включая насилие над женщинами, мужчинами и девочками, в возрасте от 4 до 82 лет в 9 областях Украины. Это ужасно. ужас Ужас. Ужас Ужасно. Да. Само так. Дружище? может ты, а, не, а, не, а, не, а не, дружище, не, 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 не. Хорошо, хорошо. А, как как правильно к вам обращаться тогда? Пан Дмитро. А вас Дмитрий зовут? Меня кстати, тоже Дмитрий. Пан Дмитро, я наказал Дмитрий. Имена не перекладаются. Не пере, не переводится. Нет? Так. А. Ну хорошо, вы Дмитро, а я Дмитрий. Так, пан Дмитро, Словите? так. А пан, это хозяин, кажется, переводится? Это звернение. Как? Это звернение. До мужчин говорят пан, до женщин говорят пани. Ну, господин. Это господин? Нет, господа, они в Париже. В Украине, в Польше, в Чехии, тут паны. Пан, пани. А, я просто не очень понимаю. А пан, а я тоже пан? Вы? Я не знаю, кто вы. Как у вас в стране принято звертатись один до одного? А, хорошо, хорошо, вы пан, а я товарищ. Будете называть меня товарищем? Ну, товар я шукать из вами не хочу, ну ладно. Так, позвольте, пан Дмитро, поинтересоваться. Да. Какого года вы рождения? 76-го. 76-го. А я 78-го. Вы немножко постарше. Так. Значит, и вы родились в Киеве, да? Так. А я родился вот в Сибири, здесь учился. И, ну, в СССР, получается, где мы с вами родились. Ну, не знаю. Не, я родился в Украине. А вы, скорее всего, бы... родились в РСФСР. Вы родились в одній из республик, за которых складался Радянский Союз. Да, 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 вы правы, точно. Помните, не вы правы. Видите, у меня какое отношение. Я действительно... Мне даже, если честно, сейчас вы поправили меня в совершенно справедливо, но я никогда прежде не думал о том, что я в РСФСР родился. Хотя это так. Я думал то, что родился в Советском Союзе. А вы родились в Республике Украина. Это интересно. Ладно, я вижу, у нас не складывается общение. Нет, И... чему? Дуже дужека, это... у вас испытания, можливо, все. Что? Что-то? Может, еще какие-то запытания я, чубо, дуже каво. Шановные паницы! Скільки часу проіснує е, даний Ютуб канал, я не знаю. Боти нас ми, точніше мене переслідують і видаляються канали моментально. Тому щоб не втратити зв'язок, будь ласка, підпишіться на мій телеграм-канал від пана Дмитра без цензури, посилання на який буде під цим відео. Там я розміщаю відео взагалі без цензури, яке Ютуб 100% би не пропустив іншу різну цікаву інформацію і йде живе спілкування. Ласкаво просим его на меть телеграм-канал. До новых зустречей. Дмитро, трудно понимать, правда. Я причем, знаете, думаю, вот я уверен, что вы можете говорить по-русски. Да, можно, а... я вам только же документ зачитал. <laughs> да, да, точно. Но специально как будто меня испытываете, говорите, у меня мозг прям разрывается, это для меня тяжело. Ну, появляется аминий а потом... тот, вашку, кулиторба, пареклада, аминий. Російська не моя рідна. Yeah, і, yeah, знаєте yeah, вам yeah. чого важко? Ви, скоріше за все, от я бачу, позаду вас стоїть пляшка вина. Пуста. Ви, певно, вже так добряче випили. І тепер вам, звісно, відповідно важко сприймати інформацію. Я yeah, yeah, через слово, правда, розумію. Я в всіх тіл стараюсь Ну, Ви зараз заходите в стані алкогольного сп'яніння, правильно? Я yeah, ні. Yeah, yeah. Ну як ні? А що то yeah. за винос позаду вас стоїть пляшка вина? Да это мои друзья ушли. А, да друзья пришли. А вы, они пришли, выпили, а вы подавились, как они пьют, да? Да-да-да, это правда. Нет, так я только так. что из заболел. Я их провожал. Я нет, несправедливо, так говорить за меня. Я только чай попил. Я, я, я вам Хорошо. верю. Добрый. Ну ладно, какой мысль ты хотел сказать? Время-то у меня уже пол первого. А... Во-первых, тяжело общаться, потому что приходится переводить на ходу. И э, я слышу, как вы негативно в целом относитесь, и какая-то русофобская есть такая тема. Хотя... Вы знаете, что вот зараз у меня, вот зараз, прям в данный час, повитрена тревога, и летит баллист... баллистическая ракета зараз летит. Не дай Бог, я... она может и прилететь зараз сюда до меня. А вы хотите, чтобы я до вас нормально ставился? Да. Да. Потому, потому что потому что я не запускал никакой ракеты против не. вас. А кто запускал? Ну, кто запускал? Лояк, правительство, правительство, я как краина запустила? Не, ну вы хотите что вы хотите сказать, то что все русские без исключения или там русские, евреи. Например, да, я... да я вас запытал. Так, вот такие под... вот э, лакмусовые паперы испытания было. Чей Крым? Вы мне дали ответ ну, он сейчас, очевидно... То есть, вы поддерживаете оккупацию, вы поддерживаете То, что Россия проводит сейчас против Украины, и, соответственно, вы так само несете ответственность. А кто Путина выбирал? Я? Чи вы? А, да, действительно, я один раз голосовал за Путина. Был такой каюсь. Ну, как и всех нас и вас, всех обманули, политики чудесные. Я так это вижу. Да, перві вибори пройшли, потом втаврі. Не треба за нас казати. Ви коли потом... бачимо, що нас десь обманюють, ми виходимо на Майдан. Ви виходили, вот побачили, що вас обмануло. Ви вийшли відстоювати свої права. Да, у 91-му році, чи там 93-му розстріляли Білий Дом, там виходили. Путіна вибрали і... в 2000-му. Зараз пройшло 25 років. Вас обмануло. Ви кажете: да. "Ви і... хоть раз виходили?" І, і ваше тоже виходили і тоже розстріляли. Я, Я кажу: "Ви таку... хоть раз виходили?" Ну, в Кузбасі здорово бы ставали може, Может ви слышали. Що вони вимагали? І що что вимагали? Ну, як і всі, лучшие життя. Не зміну влади, так, яка обманула, а кращого життя, да? Ну, зарплату, певно, більшу. Да, да? Да, да. Ну, і ну, так и на тоже. Так не зміну влади, влады. Не зміну курсу руху країни, розвитку. Господи, Дмитро, ви б знали, як трудно это. Трудно разговаривать, когда через слово понимаешь. Повторите, пожалуйста, еще раз. Ну, на самом деле тяжело. Уходили просто гроші, чтобы больше платили. А не ты, чтобы поменять режим путинский, да, який уже 25 років при владе. Да. Уряд той да самый. Слушайте, ну какой смысл менять одно на другое? Ну вот у вас президенты менялись один с другим, и что поменялось? Изменивалось, и краина да, развивалась, и рухалась, и все доброе было, пока вы в 2014 году не напали. Да ну что, ну что там у Украине развивалась, куда она развивалась? Все добре развивалось. Точно такая, же, такая же депопуляция, как и в Казахстане, как и в Узбекистане, как в России. Все добре как было в Украине, и жили, и працювали, пока вы не пришли. Покатилась. Да, ну, ну, посмотрите, ну, правда же, статистика же всем доступна. С 91-го, как все покатилось, депопуляция и де, деиндустриализация везде шла одинаково, и у вас, и у нас. И не, не треба за нас пока... говорить, вы за себя отвечаете. Что вы сразу перекидаете? Казахстан, Украина, вы за себя говорите, отвечаете. Ну, за себя я скажу, то, что у нас все плохо. Я знаю, что теперь, да, теперь начинаете жалеть, потому что санкции начали діяти, скажем так. Да причем да и без санкций у вас там жить что я на России не был, бутом там бедоси, бедоси. Бедоси это что? Что такое бедоси? Бедося. ну такие нищета. А, ну да, народ становится беднее, это факт. Кредиты, кредиты, все в кредитах, мы это правда. Все так? хорошего. А вы как предлагаете, uh, должны были все выйти на какие-то протесты в России, да? Я не знаю, это ваша страна, делайте что хотите, до нас бы только не шли. А, ну да, этому может, да. не рад. А то ж так, на Грузию напали, на Молдову напали, на Украину напали, на Чечню напали, на Сирию разбомбили, это такое, что сразу вспоминается. Да? Нехорошо. Угу. Нехорошо, Дмитро. Что делать там? Что делать? Забирать войска из Украины свои. Как? Весь газ с Украины. Войска забирать. Збройные силы Российской а, Федерации забирать из а Украины. Угу. И выплачивать а компенсации. Как я могу забрать войска? Ну какая у вас идея? А робите, не було, что вы роботы, что Роб... что? да? Роб... угу. чтобы что? не было, например, этой самой войны? Что? А, что вы роботы, чтобы не было войны? Что вы сделали? Что мы делаем, роботы? Что делать, да? Чтобы что? Чтобы не было войны. А чтобы не было войны. Чтобы делаем, чтобы не было войны. Ну, во-первых, я не подписал контракт и не пошел на войну для начала. Не то, чтобы это офигенное достижение, тут я согласен. Но, а что я могу еще? Могу с тем же вас спросить, почему вы не на войне сейчас? Ну, глупо спрашивать, согласен. Почему вы не на войне? Скажу честно, я записываю тут контент, выкладываю его путем в социальные мережи. Мы с друзьями сбираем на дроны, отправляем дроны. Які уничтожают российского оккупанта. А, вы способствуете убийству людей? Нет. А как? Я где-то сказал про людей, я сказал оккупантов. Ну, оккупанты, это типа русские солдаты, которые пришли на Российские? Российские. Потому русские – это как бы национальность да. российских граждан. Ну, вы собираете деньги на оружие, чтобы убивать людей. Нет, оккупантов. Я так это. Ну, понятно. Но я услышал людей. Так. Ну, как в свое радянские люди собирали там, да? Скидались, оплачивали танк, так и подписывали, которые ехал уничтожать их оккупантов, гитлеровских. А мы так само так путинских оккупантов. Так, так по мне, такая себе гордость. Стравний Чому? Знаєш, знищених Стравний. окупант збережено життя українського воїна. А... Так ми в плавно так. відійшли я... від теми, Що ви зробили, щоб не було війни? Дмитро. Я не розумію, що ви говорите. Ну, це, Спроси... це, це, чу це вже питання. Не, це не, питання, не, вже вже питання, було. Що ви зробили, щоб не було цієї ситуації? Ладно, пане устал я от общения, правда, тяжело. я Ну, але нічого, дякую за, за контент. Дякую за допомогу Збройним силам України. Ну, от, я думаю, трошки ще ми зберемо тут коштів. І черговий, і чергова пташечка поїде до наших захисників, яка знищить окупанта. Здоров'я вам. Від вас нам нічого не треба, реально. Я от, реально. От, взагалі не треба. Ми побачили, каже у вас. Душа точніше, її відсутність. Не треба. А з документом оцим ООНовським, почитайте цей доклад комісії ООН. Почитайте, почитайте. Може трошки щось почне вам доходити в вашу голову. Да -да -да. Желаю вам удачі. До не сьогодні. треба нічого, ще раз повторюсь, абсолютно не треба від вас нічого. Ну, я помню. помню. Це чудово. Да. Удачі, удачі. Так. Да. Курс русского військового корабля. Знаєте? Це що значить? Ну от зараз закінчив розмову. Загуглите, знаєте. <рес> Курс русского военного корабля. Так, да, да. Куда йде русский военный корабль? Так. Спасибо, Владимир, про до свидания. Да. Звісно, якщо що, звертайтеся, обов'язково підкажу ще куди йти сходити, так. <ривіт. сористо> Сподіваюсь ніколи. Сподіваюсь, ніколи. Ніколи вас не побачу більше. О, <підуміло> Ну ладно. Ну, нічого, буває. Ладно, все. Підтримати мене та мій канал можна не тільки донатом, за що окрема величезна подяка, а ще й придбавши свіжо обсмажену каву власного виробництва від пана Дмитра. Наявності як чисті сорти найкращі бразильської, колумбійської та з інших країн зерна Арабіки, так і авторські купажі. Підберемо все на ваш смак. Всі подробиці з питань замовлення та доставки можна уточнити, написавши в мій особистий телеграм-канал, який буде вказаний під цим відео, або залишити відповідний коментар під тим відео, яке ви дивитесь на даний момент. Підтримуємо наших виробників та смачної кави.